Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day. Приветствую вас, друзья мои! Меня зовут Степан, и сегодня конец февраля. Вообще, вторая половина февраля была такая солнечная, уже почти весна пришла. Но сегодня утром неожиданно вернулась зима, даже немножко выпал снег. Ну, тем лучше. Мы еще успели на такую зимнюю, получается, дачу. И у человека дачный сезон начнется очень рано, потому что он в самом конце зимы решил установить таки себе печь-камин. Какую сейчас я вам покажу. Уже есть она в наших обзорах, но очень уж интересный такой аккуратный, красивый, вкусный интерьер. Решил я его вам показать. Ну и плюс интересная конфигурация дымохода. Это наружный выход трубы на фронтон. И я покажу вам какие-то узлы, какие-то элементы, что и почему мы делали. Смотрите, наружный дымоход часто спрашивают, не хотят трогать крышу, перекрытие. Я прекрасно понимаю, решение мы принимаем, но есть вот несколько факторов, которые могут повлиять на наше с вами решение выводить дымоход наверх через дом или выводить его через стену. Значит, не очень мы любим выводить дымоход через стену, когда выходит на скат кровли. Видите, если бы труба выходила вот здесь, то мачту нужно было бы делать довольно высокую. А последняя точка крепления, она была бы вот где-то в районе верхней части окна. И там сверху закрепить ее было бы не к чему. И пришлось бы делать такие не очень красивые жесткие растяжки, крепить к крыше туда. Поэтому фронтон дома, там, где есть возможность нормально закрепиться, это более предпочтительное место. Так, рассказываю, что да как. Внутреннюю часть покажу вам немножко позже. Значит, сама наружная, через стену проходит полметровая труба сэндвич. Сделан проход через стену. Сделан он не обычной проходкой, а металлической. Делаем мы в домах, особенно таких деревянных, обязательно из силиката кальция. Это значительно надежнее. Ну, плюс вату тут используем тоже специальную. Можно было поставить, конечно, 90 градусов тройник, но тогда бы горизонтальный участок получался слишком большим, и поэтому приняли решение уйти 45-м коленом и войти в тройник под 45 градусов. Вниз немножко опустили на полметра трубу для того, чтобы стала вот эта консоль. То есть без вот этой полметровой трубы консоль пришлась бы аккурат вот в эту проходку, ее бы сложно было закрепить. Вот. Ну и там тоже для надежности решили использовать две консоли, промежуточную, и вон там, видите, тоже наверху. Считали, что все-таки недостаточно будет обычных стеновых хомутов со штангами. Вот. Но конструкция действительно стала монолитной и надежной. Производит этот дымоход компания Универсал, это марка торговая Крафт. Есть еще дымоходы Ферум, с ними тоже я показывал в одном из предыдущих видео. По сути, элементы это такие же на вид, на внешне, вот, но на самом деле отличаются они маркой стали. И Крафт это, конечно, более серьезная труба, это не на сезон, не на два. Срок службы очень большой. Ну и самое главное отличие, этот дымоход не гниет. Там, в случае образования конденсата не коррозирует металл. 0,8 толщина стали внутри.
Ну, в общем, дымоход надежный, и мы, и заказчик, я думаю, что будет этим дымоходом доволен. Ну что, пойдемте в дом, да, буду печку вам показывать. Заднее подключение, то есть у печи есть возможность подключиться вот так сверху, как мы сделали, и есть возможность подключиться вот так сзади. Выкручивается вот этот блин, становится на место фланца, и фланец подключения перекручивается назад. Делается это легко, быстро, просто. Так, давайте глянем на характеристики. Они меняются год от года. Как только печка Altea, это было лет, наверное, 7 назад, появилась на рынке, то имела, по-моему, 12 киловатт, если я не ошибаюсь. Потом нормы несколько ужесточились, французы написали на ней 10 киловатт. Потом добавили вот эти отверстия, вот, и указали 8 киловатт номинальной мощности. Значит, 75% КПД как было, так и осталось. Это все указанные характеристики, и я надеюсь, вы понимаете, что то, что написано там в бумажках, может несколько отличаться от реальной действительности, и печка на самом деле может работать не на 8 киловаттах, а значительно мощнее, больше тепла выдавать. А может и меньше. Все зависит от того, как вы ее отрегулируете. 340 градусов на выходе из печи. Вот эти звезды обозначают экологический класс. Что еще указано? Рекомендуемая длина полений в 25 сантиметров, но на самом деле влезают в печку дрова и до 50 сантиметров. Для многих, знаю, критично. Есть товарищи, которые и печку подбирают под размер дров уже существующих, нарубленных. Это каждый раз смешно, но такое случается, и это правда. Значит, о чем нам еще может сказать инструкция? О том, что до горючих поверхностей 60 сантиметров Invicta предлагает устанавливать печку. Так, что еще? Это взрыв-схема печи. Вот он, тот самый кармашек, который я вам показывал. Нету там никаких каналов специального подогрева. Вот, просто такой вот буфер. Чем еще вам может пригодиться взрыв-схема? То есть, если вам нужно поменять, например, шнурок, или лопнула деталь какая-то корпуса, и вам надо ее заказать продавцу, поставщику, вы можете назвать номер детали. Он указан вот здесь, и этот же номер детали с артикулом указан вот здесь, вот в этой таблице. Так. Ну вот здесь вот как раз показано, каким образом меняется фланец. Но я подозреваю, что большинству людей, конечно, не все занимаются установкой самостоятельно. Эта вся история совсем не обязательна. Много Invicta внимания последнее время уделяет маркетингу своему, и стали вкладывать вот такие инструкции в такие вот красивые папочки. Тут всякие бумажки, ну, больше они для местных французов. Давайте разберемся, в каких случаях печка подойдет, и подойдет она кому. Часто просят очень подобрать печку для отопления. Мы находимся с вами на даче. Дача — это не постоянного проживания. Есть здесь источник тепла, сейчас скажу о нем буквально пару слов. И печкой пользуются наездами. То есть печь не используют ни 24 часа в сутки, нет необходимости ее и 6, и 8 часов кряду использовать. Нужно просто быстро поднять температуру и время от времени вот посидеть, посмотреть на огонь. И она подымет температуру, и подымет ее существенно, и до 25, до 30 градусов может это сделать. Ну и
если несколько часов ей пользоваться, и даже ежедневно, то можете пользоваться без проблем. Другое дело, если вы выбираете печку для отопления, и возможно, да, есть такая вероятность, что вы будете использовать ее зимой нон-стоп, и других источников тепла нет, то, возможно, тогда конкретно эта модель не подойдет, потому что в этом случае нужно выбирать печи, у которых есть полная внутренняя футировка, то есть все стенки двойные. У печи Альтеа двойная будет вот как раз та задняя стенка съемная, где находится вот этот вот бункер дожига газов, а боковые вот эти стены, они являются, в общем-то, стенками корпуса. И поэтому, если лопнет одна из этих стенок, то печкой пользоваться нельзя. Нужно будет заказывать деталь, разбирать печь и менять полностью эту деталь. В условиях отопления, то есть когда вы на печку рассчитываете на всю зиму, это прям существенный нюанс. Вот, поэтому следите. Ну и это вроде бы крайний случай, да, не происходит это с каждым 5-м или 10-м, но на практике нашей такое случается, и поэтому держите это в голове. Есть просто печи, предназначенные для постоянного отопления, и есть менее предназначенные для постоянного отопления. По поводу отопления конкретно в этом доме, здесь заказчик выбрал для себя отапливать этот небольшой домик вот таким вот кондиционером. Почему выбрал? Потому что высокий КПД, очень быстрый нагрев, пока приезжает он в дом, уже более-менее здесь становится комфортно. Ну и для утепленного дома небольшой площади это не такой дорогой вариант. Уточняйте, возможно, в комментариях расскажу вам, сколько это обходится в месяц. Вот. Но дом только-только сейчас здесь заканчивается чистовая отделка, поэтому такой прям выкладки за зиму я вам, скорее всего, не скажу. На втором этаже тоже стоит такой же кондиционер, вот, и тоже он служит для отопления. Ну и печка это вот как второй источник, но когда заказчики сюда будут приезжать, то вполне вероятно, что этот источник тепла будет основным. Ну что, давайте еще расскажу вам немножко про дымоход и про отделку, потому что часто спрашивают, чем же люди отделывают пространство вокруг печи. Дом, видите, деревянный. Здесь на этом месте стоял старый брус, такой деревенский. Ну, его вот просто привели в такой боржский вид. Давайте, значит, сначала по подключению. Вот эта вот штука называется антиконденсационная вставка. Но здесь в данном случае она применялась не для того, чтобы защитить от конденсата, потому что у нас есть тройник. Конденсата здесь в принципе быть не должно. Но для того, чтобы перевернуть все равно вот эту широкую часть трубы, сделать сверху, ибо наконечник стартовый у Ferrum и Craft, и вообще большинство наконечников, они имеют минус на конце. То есть труба имеет меньший диаметр. Ну и, соответственно, для подключения нам нужен здесь диаметр больше. Еще на что хотелось бы обратить внимание, это вот на этот элемент, это колено. Оно бывает разборное и неразборное. Бывает это колено еще такой округлой формы. Прикольно, интересное. Вместе с шибером. Но давайте вот конкретно про этот элемент. Во-первых, он позволяет отрегулировать различный угол. Иногда позволяет сделать некоторое смещение по оси. Ну и плюс он имеет, видите, такую прочистку. Если мы открутим вот эти два болта, то
то мы увидим керамическую прокладку прямо вот под вот этой вот плашкой металлической. И когда печь не работает, нам обязательно нужно будет проводить ревизию. Мы откручиваем эти два болта, берем обычный ёрш нейлоновый, штангу и прочищаем. Делать это обязательно, потому что вот в этом горизонтальном участке, да, часто скапливается сажа, и ее, естественно, надо будет прочищать. Отделка здесь за печкой выполнена из силиката кальция стена и положена плитка. Плитка это не совсем обычная, не совсем простая, она далеко не каминная, это плитка террасная. Почему террасная плитка? Ну, во-первых, да, скорее всего, понравилась она и внешне, и по фактуре, и по дизайну. Но давайте обратим внимание вот на что. Вот подиум. И кто уже на террасу укладывал себе плитку, выбирал такую всякие скользящие, да, то видел вот такие плитки с бортиком. И даже есть, видите, плитка угловая для ступенек, она специально применяется. И здесь скругленный вот такой вот борт. Плюс она подвышенная. И видите, получился такой немножко парящий над полом подиум. Лежит полежка внутри. Сейчас давайте обратим внимание. Подойди, пожалуйста, я покажу. Полностью открыта нижняя подача воздуха, полностью открыта верхняя подача воздуха. И сейчас открыт шибер. Так, в какой же последовательности? Значит, как только вы разжигаете, да, вы открываете нижнюю и верхнюю. Когда дрова вот так уже схватились, то нижняя подача воздуха, ее можно перекрывать. Что мы и делаем. Оп. Но я бы сказал, что печка отреагировала и отреагировала мгновенно. Ну и вот хозяин стоит рядом, он просил всполохи, услышал слово такое. Ну и вот посмотрите, видите, что происходит сверху. Из отверстий сзади вырывается огонь. Вот это мы называем всполохами. Верхнюю подачу воздуха вот здесь, в печах, я обычно рекомендую не трогать, чтобы стекло не закапчивалось, чтобы здесь не оседала сажа. Если вы хотите в более длительный режим вывести печку, то ну, конкретно для французских печей лучше ограничить вот так шибер. Горение стало совсем медленное, проходит воздух на стекло, и воздух выходит, видите, в камеру. Но есть даже симпатичные очень эффекты горения. Огонь горит, видите, вверху. Я буквально на днях одну печку тоже Invicta тестировал, и были большие у меня надежды на нее. Она более дорогая, она очень симпатичная, мне очень нравится внешне. Вот. Но Altea, видите, по-прежнему... Ну, лучше она, что сказать. Красивая печка, заслуженная. Вот такая красота. Еще раз открою нижнюю подачу, покажу такое резкое изменение. И шибер. Вы видите, мгновенно, хлоп, разгорается, наполняется огнем. Вот так делать не обязательно совсем. То есть вот этот режим огня, его даже сложно назвать красивым, потому что шарашит пламя, прям языков не видно. Да и дрова сгорают быстро. И для небольшого помещения это, конечно, избыточное тепло. Схожу-ка я за пирометром, посмотрю, какая температура внешних стенок у печи.
У заказчика тоже детеныш, сколько, 3 года. Вот, и надо глаз да глаз, чтобы не коснулся поверхности печи. Давайте глянем, какая там температура. Ну что, давайте мерить температуру. Давайте посмотрим, что же происходит с печью. Один из вопросов, которые мне здесь сегодня задали, а можно ли согреть воду в чайнике? Ну, давайте вот и посмотрим на верхнюю крышку, сколько же будет температура на ней. 260 градусов. Можно. Ответственно вам заявляю, что можно. Давайте глянем на стенку боковую. Та самая стенка, которая одностенная, от нее исходит очень сильный жар. 350 градусов. Задняя стенка, вот там, где этот карман, там, где двойная, 270. Вот, хотя это вот активная зона горения, но за счет воздуха она как раз более-менее активно охлаждается. Ну и стенка за печкой, здесь где-то порядка 25 сантиметров до стенки задней, вот здесь между ними. Вот, поэтому излучение вроде как не сильно большое, ну как не сильно, видите, 100 градусов. 100 градусов на задней стенке. Вот, труба прогревается, труба греется сильно, ощутимо, 300 градусов давал и сам производитель. Ну, 250 сейчас на стенке трубы, но в какие-то пиковые моменты, да даже не в пиковые моменты, 300 градусов, скорее всего, столб дыма посередине там еще может быть. Смотрите, еще есть в комплекте вот такая перчатка, старайтесь ее не терять, но если потеряете, то все равно какую-то перчатку старайтесь держать возле печки, потому что ручка чугунная, соприкасается она с корпусом и греется она ощутимо. Так рукой за нее не возьмешься. 120 градусов она по температуре, поэтому вот видите, беру вот такую перчатку. Очень хороший механизм, очень мне нравится. Ломаться здесь абсолютно нечему. Вот такой зажим, и он цепляется за корпус и дожимает дверцу. Ну, дожимает плотно, потому что если бы были какие-то щели вдруг, то печка, скорее всего, не реагировала бы ни на какие регулировки. А так, вот эти все горения. Вы на самом деле потом приноровитесь, выстроите для себя какой-то режим комфортный и будете им пользоваться. Комфортный — это такой режим, при котором, первое, дрова горят не слишком быстро. Второе — это когда стекло не покрывается сажей. Ну и третье — это когда не жарит, не перегревает вам вот это помещение. Здесь где-то в районе 30 квадратных метров, может чуть-чуть больше, но высота потолков небольшая, вот, поэтому немножко великовата печка, конечно, для этого помещения, но, как я уже и сказал, ее не собираются здесь использовать круглосуточно. Поэтому продолжаю путешествовать по дачным домам, по жилым капитальным домам и ищу, знакомлю вас с интересными печками, каминами, смотрим, как они работают, смотрим, как они устроены. А какая печка подойдет конкретно вам, Степан знает. Всем счастливо. Пока. Every single day